И всем еще раз привет. С вами снова я, Егор. И Тимохи тут уже нет. Мы уехали из Геленджика. И мы сейчас едем в поезде. Я на верхней полке, а моя мама, крестная мама, на нижней полке. Вот Влада, моя крестная мама. Вот Леша. Он мне никто, он не друг. А вот Аня. Тихо, я разговариваю. Разговаривает. Так вот. Меня забыли показать. И еще наша любимая никто. Диана, она прячется. Покажись ты, Диана. Ну вот, короче, погодка хорошая, вообще отличная. Офигенная. Ну, офигенный дождь недавно был. Ага. Я не знаю. Я открылась. Успел. Ладно, да. Я тебя успел.